То, что ты ищешь, гораздо важнее, чем ты можешь себе представить. Всем привет! Сегодня очередная серия, очередной коп. Приехали так, в принципе, спонтанно погулять, не запланировано особо. Недалеко от дома, походим тут по лесочку, побродим. Может, какие позиции попадутся военные. Посмотрим, что попадется, покажем, расскажем. Если кино будет, значит что-то будет. Погнали! Ну вот, друзья, первая находка. Первый артефакт сегодня у нас монетосик. Что тут у нас? Десять рейхсфенингов. Или 5. Нет, 2. 2 рейхсфенинга, по-моему. Да. 2 рейхсфенинга. Забираем. Лайк. Рядом еще сигнальчик. Тоже чисто 19. Посмотрим. Друзья. Так, что-то тут я промахнулся. По-моему. Промахнулся. Так, сейчас посмотрим. Что-то тут есть. Опа. Еще монеты, друзья. Еще рейхсфенинги, наверное. Ага. Еще 10 рейхсфенингов. Зачет забираем. Так, друзья, там еще что-то есть. Проверяем. Что-то маленькое. Что-то маленькое. Это у нас какой-нибудь 1 фенинг. Угу. 1 фенинг. Орел красивый. 41 год. Берем. Да тут, друзья, целый кошелек. Смотрите. Еще что-то есть. Опа. Еще монета. Еще монета. Пять рейхсфенингов. Забираем. Так, друзья, еще есть. Еще есть. Смотрим. Блин, целый кошелек получается. Оп-оп-оп.
Что-то не нашел. Что-то не нашел. Ага, значит там поглубже. Где-то поглубже сидит. Посмотрим. Так. Что-то не видать. Кто-то в этой кучке. Да, друзья, есть. Смотрите, еще один. Еще 5 рейхсвенингов. Отлично. По-моему, тут еще что-то звенело. Блин, смотрите, сигналы идут и идут. Опа. Вот это я зашел. Удачно. Так, что у нас тут в этой куче? Давайте разбираться. Угу. Так, тут у нас 10 рейхсвенингов. Забираем. Ну, смотрите, еще есть. Опять 18. Опа. Где-то здесь. Ага, вижу. Вот она. Вот она. Еще 5 рейхсвенингов. Отлично. Так, продолжаем. Опа. Смотрите. Еще одна. Так, ну этот пятачок просто не отпускает. Так. Смотрим. Что у нас на этот раз? Нашел. Нашел. Еще одна монета. Еще 5 рейхсфенингов. Смотрите, еще в комочке. В комочке еще что-то есть. Угу. Куда-то выскочила. Ну. Да. Вот она. Еще.
Так, ну что ж. Что-то еще тут. Добить, надо добить. Уж добьем, так добьем это место. Ну, куда я ее? Блин, куда я ее? Ага, нашел. Опа, вот еще одна. Ну, это, наверное, последняя. Ну, оказалось, не последняя, а вот последняя, наверное, вот сейчас будет. Что-то тут. Да. Вот она, наверное, последняя. Последняя монета с этого кошелька. 1 рейхсфенинг. Ну, буквально в сторону еще 50 сантиметров отошел. Махнул, блин. Опять звенит. Ни хрена меня не отпускает это место. Ну да. Еще монета. Сколько их здесь? Ну, короче, хороший, добрый кошелек тут. Немец рассыпал. Мог бы, конечно, что-нибудь серебряное потерять. Да блин. Чё тут, блин? Целый сундук высыпали, что ли, этих монет. Куда тут? Да, еще. Еще пятерочка. Фу, да. Нормальненько так. Ну что, еще десятик выцепил. Ну, надеюсь, последний. Ну что, друзья, кошелечек был неплохой. Сейчас навскидочку так достанем, посмотрим, сколько там монет было примерно. Так. Опачки. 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 Ну что, почти маленький кладик. Неплохо, я так считаю. Да, нормально немец так там присел покакать, блин. Ну ничего, продолжаем. Так что вот так, друзья. Кошелечек попался. Так, блиндаж какой-то. Так, был сигнал 19, такой верховой. Думаю, что пробка. Ну, на крайняк гильза. Пробка. Кепка Ильича. Хожу, брожу, ни хрена не нахожу. Тут сигнальчик выскочил 21. Пробочка.
Посмотрим. Наверное, скорее всего, поверхностный был. Сигнал поверхностный, наверное, пробка. Так, куда-то откинул. А не пробка, какой-то осколок. Какой-то осколочек. Непонятный. Ладно, продолжаем. Ну вот, друзья, подошел к концу наш коротенький сегодня коп. Такая вылазочка перед обедом на пару часиков. Ну что, кое-что выскочило. Так, по находочкам. Эх, сегодня у нас 18 монеток. Все рейхсфенинги, как говорится, с одной ямки практически. В радиусе, наверное, метра все попалось. Какой-то фашик рассыпал кошелек, пиво не купил и здесь потерял. Присел, наверное, покакать и высыпалось. Вот такая вот история получилась сегодня. Ну так они вроде бы более-менее. Цинк, конечно, но по крайней мере что-то видно. Если их помыть, попытаться, может будет и ничего монеты. Особой ценности они вообще никакой, конечно, не представляют, но как такова находка была интересна. Вот так. На этом все. Пока-пока. Подписываемся на канал. Не забываем ставить лайки. Всем удачи. Увидимся в новой серии. Пока. Эквинокс.